Ну что ж, начинаем рисование вот таких вот сложных кистей рук с такой сложной фактурой, с множеством количества морщин, такие вот пожилые руки. Весь процесс рисования рук у нас будет разделен на две основные части. Это рисование эскиза, то есть линейного рисунка, и раскрашивание. В свою очередь, каждый отдельный этап будет разделен еще на несколько этапов. Например, первое, когда мы будем делать построение, когда мы будем рисовать эскиз, у нас здесь будет такой один основной момент. Нам надо будет все-таки пользоваться глазомером, но не каким-то там супер развитым, а достаточно таким простым глазомером, который есть практически у каждого человека. И сейчас я покажу, как мы это будем делать. Перво-наперво мы приблизительно обозначим на листе бумаги, где у нас будет размещаться вся эта фигура, то есть весь рисунок, где мы его хотим расположить. Примерно грубо мы накидаем что-то, какие-то фигуры, которые похожи как-то на наши руки. Далее мы начнем какой-нибудь один объект рисовать, в частности руку, которая справа, если от нас смотрит. И начинаем постепенно находить ее более точные очертания. Чаще всего я пользуюсь вот этими основными линиями, которые выделены красным цветом, и соблюдаю их параллельность. Когда у меня появилась основная форма, я начинаю ее делить на какие-то более мелкие формы. То есть я иду от крупного, вся ладонь это у нас крупная, а потом я ее начинаю делить на какие-то части. Сначала пополам, потом я разделил на линии, где у нас будут проходить пальцы. То есть 3 пальца вверху большую часть занимают, чем один нижний мизинец у нас внизу. Затем я просто, когда нашел все эти положения, я начинаю рисовать свой, так сказать, измерительный объект, от которого я буду потом уже писать, если можно так выразиться. Это безымянный палец. Его я более-менее нарисовал. Потом я буду рисовать от него вот это расстояние между мизинцем и безымянным пальцем. Почему? Почему я смогу его нарисовать точно? Потому что у меня есть заданная мною толщина безымянного пальца. И относительно этой толщины, пользуюсь каким-никаким там глазомером, тут достаточно даже слабого развитого глазомера, чтобы эти расстояния определять. Если глазомер все-таки не позволяет, мы можем тогда воспользоваться методом визирования, который вы можете более подробно посмотреть в уроке построения головы. Здесь нужно просто соблюдать относительно от основного эталонного размера вот этого пальца, соблюдать размеры других пальцев. И также проводить какие-то линии, основные параллели, которые есть на фотографии, и сравнивать их с фотографией, чтобы у вас они тоже были параллельно линиям, которые можно посмотреть на фотографии. Например, вот видите, указательный палец я ранее нарисовал немножко неправильно. Когда я пошел отталкиваться от безымянного пальца, потом средний палец, и все относительно друг друга я уже вижу, насколько точно я нарисовал указательный, и удалил лишнюю часть.
Сейчас мы рисуем основной такой линейный рисунок, скажем так, с наружной его части. Потом будем переходить к детализации, будем прорисовывать все эти морщинки. Ну, точнее, на стадии рисования карандашом мы прорисовывать их не будем, мы просто обозначим их местоположение. А прорисовывать будем уже, когда будем раскрашивать кисточкой. Когда у нас есть какие-то опорные точки, это вот, например, где начинается разделение пальцев на кисти, вот относительно этих точек можно уже нарисовать небольшой палец, где он выступает. Следите еще вот за этой вот горкой, за этой линией, которая плавно огибает палец. Вот мы потом будем еще все вот эти вот выпуклости, все морщинки, которые будут по краям, мы их тоже все будем прорисовывать. Да, я, кстати, так ярко никогда не обвожу, это просто для того, чтобы был виден сам эскиз для вас. Вот здесь, если мы визуально разделим нашу тыльную сторону ладони на две части, то мы уже никогда не вылезем при рисовании вот этих морщин, не вылезем за эти пределы. Это будет нас как бы сдерживать. Всегда делайте такие ориентиры для себя, всегда их имейте в виду. Относительно друг друга все детали должны быть так же, как на фотографии. Если где-то что-то не совпадает, значит ищите ошибку. Но хочу сказать, что огромной такой точной детализации в кистях рук как бы не совсем обязательно делать. Если не стоит такой задачи, то делать этого действительно не нужно и тратить много времени не придется. Потому что руки все равно они будут похожи. Это не лицо, где малейшая погрешность и все, и человек уже становится не совсем на себя похож. А здесь вот в одежде, в прическах, в волосах, в руках можно делать какие-то простительные ошибки, если можно так сказать. Относительно нарисованной кисти нам уже легче сейчас будет рисовать вторую руку, вторую кисть. Знаете, во время рисования вот таких вот эскизов нужно полностью отключить понимание того, что это руки. Да-да, нужно отключить. То есть одновременно рисовать такие фигуры, которые вы видите, и думать о том, что это фигура или руки, нужно по отдельности. То есть порисовали, раз немножечко переключили свое внимание, представили, что это действительно руки. И смотрим, нет ли чего здесь необычного для рук. Если не нашли, то продолжаем дальше рисовать с отключенной функцией понимания того, что это руки. Нужно просто видеть фигуры. Я сейчас говорю про геометрические фигуры. То есть вы должны во время рисования эскиза очень точно соблюдать формы. То есть повторять очень точно, если вы хотите реалистичный портрет, реалистичный рисунок нарисовать. Если хотите что-то такое, я так вижу, то это совсем другая история. В реализме все должно быть очень точно, ну или максимально точно. А вот здесь обратите внимание, когда я нарисовал пальчики, когда я подтвердил у себя визуально, что они нарисованы правильно, я обратил внимание на край рукава, который мы видим. Он касается одного из пальчиков, а у меня до этого не касалось.
И также расстояние вот здесь от большого пальца до рукава тоже сразу мне показало, где он должен находиться. Ну, сейчас уточним все наши важные такие детали, обведем их, такие основные крупные части. И постепенно переходим к прорисовке. Прорисовка такая, линейного рисунка. Нарисуем ногти, покажем, где у нас вены, морщины, всю эту детализацию. Ну, опять же, прорисовку тыльной стороны ладони я провожу всю на глаз, благо что рядом очень много ориентиров, можно посмотреть расстояние и от низа до объекта, который я в данный момент рисую. Можно и отталкиваться от верха, и слева, и справа, в общем, все просто. Здесь я просто посмотрел, где они находятся относительно сверху, относительно большого пальца нашей правой ладони. Вот эти складочки. Видите, сначала нарисовал неправильно, а сейчас исправил. Когда все разбито на многоэтапные составляющие, то все становится сразу понятно, просто. Другими словами, таким способом можно рисовать объекты любой сложности. Любой сложности. Ну вот мы перешли к этапу раскрашивания. Сейчас мы обведем все линии, те, которые темные, сразу нужно делать темными, а которые такими не являются, сильно обводить не нужно, иначе потом придется как-то их высветлять. Обведем все наши линии, затем будем по отдельности рисовать всю эту нашу конструкцию. Значит, раскрашивать я начну слева направо, чтобы лишний раз не пачкать рукой
нарисованное. Вот, начну сначала с пальца, который находится слева и сверху, затем ладонь, тыльную сторону ладони, которая слева, и постепенно заполню все, идя слева направо. Принцип, который я буду соблюдать, как всегда, идем от темного к светлому. Какие-то очень темные места можно сразу смело закрашивать и ничего не бояться. Вот, потом наносим общую тональность. А если что, можно где-то высветлить. А потом уже рисуем всякие полутени, рефлексы, блики, какие-то мелкие морщинки прорисовываем. И обратите внимание, как у нас весь процесс, все вот эти вот мелкие детали будут подчинены общему. Здесь в самом низу, когда я так смело и ярко обвожу наши пальцы снизу, я делаю это потому, что у нас будет там еще нарисована тень, которая падает от рук на стол. Вот, поэтому можно смело так делать. Если же мы не будем эту тень рисовать, тогда нужно нарисовать край пальчиков, представив, что тени нету. Вот, например, сверху, самый верхний палец у нас слева, он не такой уж и ярко выраженный, черный, поэтому я его так четко и не обводил. Примерно так же, как он и будет, когда будет нарисован полностью в законченном виде. Не более того. А иначе потом придется как-то высветлять. Раскрашивание этого пальца я начал сразу с общей тональности, я дал тон, хотя обычно я сначала обвожу все морщинки, а потом уже навожу тон, чтобы не потерять наш рисунок. Но в данном случае я начал с тона
Почему? Потому что найти все эти морщинки очень легко. Слишком много здесь ориентиров. Сделать это достаточно просто. Смотрите, как я это делаю. Это делается мокрой кисточкой. То есть, как следует смочил краску, использовал масло, набрал кисточку и смело вот так прямо пишу, если можно так выразиться, по бумаге масляной краской. По мере того, когда краска у меня заканчивается, моя мокрая кисточка превращается по функциям в сухую кисточку. И если нужно нарисовать какие-то моменты с помощью такой сухой кисточки, я ее еще использую и по этому назначению. И так после каждого раза, после каждого набора краски кисточки. Вот если провести такую черточку, а рядом немножечко высветлить, как это сделано на фотографии, то получится очень реалистичная морщинка. Фотографию я здесь убрал, просто не помещается все вместе в одном кадре. Когда я задал общую тональность у всего этого пальчика, то все детали у меня попадают в целую картинку. Если иметь в виду общей картинкой, это в рамках этого пальца. Вот. И потом просто эти морщинки рисую. Если они какие-то показались ярко выраженными, их всегда можно, даже если сильно смоченная маслом краска, всегда можно немножечко высветлить пластиком. Никаких проблем нет. Видите, как быстро это все делается. Дальше у нас идет все-таки сначала прорисовочка всех этих деталек. Потом только будем вносить общую тональность. И потом еще раз дорисовка этих всех деталей. Таким образом мы их не потеряли, их местоположение. Не забываем основное наше правило. Идем от темного к светлому, от крупного к мелкому. Вот когда мы рисуем основные какие-то тени и полутени, то рисуем сначала большие тени и полутени. Потом постепенно мы их будем уточнять. Уже, наверное, после того, как сделаем общую тональность. Здесь я взял кисточку побольше, просто потому, что ей работать быстрее и
принципе, ситуация позволяет это сделать. Никогда не бойтесь этих точных прорисовок, вот этих морщинок и прочего, вот этих беспорядочных каких-то линий, изгибов. Делайте все как на фотографии. Практически играем в игру «Найди отличия». Вот когда я рисую какую-то отдельную часть, я просто все остальное не вижу. Я фокусируюсь на отдельном каком-то объекте и рисую только его. Я просто увлекаюсь рисованием только какого-то отдельно взятого объекта. Все, других для меня пока не существует. Потом будет процесс интеграции всех этих объектов в общую картину. Но часто это само собой происходит. Если нет, то можно потом немножечко поработать общей светотенью, прямо большой кисточкой. Где-то потемнить, где-то посветлить. И все будет в норме. Обращайте внимание строго-настрого, если какая-то деталь буквально максимально черная, то и вы ее закрашиваете максимально черной. Не надо делать это на 80%, на 90%, на 95%. Если она максимально черная, значит и вы рисуете максимально черной. И наоборот, если где-то светлое, всегда оставляйте свет. Про запас лучше постепенно его заштриховывать. Не надо пытаться с первого раза угадать тональность. Лучше потом немножечко подрисовать. Вот сделать светлее немножко труднее. Если, конечно, мы специально не будем работать ластиком, тогда да, нужно немножечко затемнить, для того, чтобы у него была там почва для рисования. Вот. А если там это не нужно, то лучше не делать. Просто будет лишняя грязь.
я хотел бы дать еще один практический совет. На стадии, скажем так, тренировок, если вы не работаете на заказ, не бойтесь делать ошибок. Когда вы где-то перетемните или наоборот что-то там сделаете такое, что нельзя исправить, вы получаете бесценный опыт. Вы знаете границы, таким образом, за которые вам не нужно заходить. Если вы будете на одной и той же ошибке повторяться, то есть совершать ее не один раз, у вас это доведется просто до автоматизма. Вы будете всегда ходить по краешку и никогда не будете перегибать палку. И таким образом вы максимально остро и точно будете все прорисовывать. Еще раз повторюсь, не бойтесь делать ошибок. Проверяйте, как будет, если вы сделаете так или иначе. Еще один совет. Никогда не делайте преждевременных выводов. Возможно, в процессе рисования вам покажется, что вы что-то уже сделали ужасное, но пока вы не видите всю картину, которая у вас получилась в целом, не делайте никаких поспешных выводов. Продолжайте рисовать, не обращайте внимания на недочеты. Возможно, потом какие-то ваши якобы недочеты, наоборот, сыграют вам положительную роль. Или когда вы будете рисовать далее, и у вас будут прибавляться еще какие-то нарисованные объекты, вы увидите, что они прекрасно дополняют друг друга. Поэтому дорисуйте до конца, доводите начатое до конца. И потом уже делайте выводы.
Ну, вот здесь я сначала уже хотел начать с тональности, с общей, но потом все-таки не стал рисковать, не стал закрашивать те метки, которые я сделал карандашом, решил их обвести. Видите, вот прямо вот так грубо, мокрой кисточкой, смело, да, вот так вот прямо по бумаге. Так, когда я буду вносить тональность, они у меня не потеряются. И, кстати, когда я буду вносить тональность, они у меня перестанут быть такими ярко выраженными, темными. Они немножечко растянутся, немножечко на фоне тональности потеряются, немножечко посветлее будут казаться. И поэтому ничего страшного, если я вот так резко их нарисую. Здесь на тыльной стороне ладони я обозначу такие крупные темные места, а потом уже будем наносить тональность и продолжать с прорисовкой работать. Вот, в принципе, для одного урока уже достаточно много времени прошло. Продолжение будет уже во второй части. Продолжение и завершение этого рисунка.